Привет. Подождите секундочку, пожалуйста. Он просто, видимо, знаешь, думал, что типа, ну я такой нарвался на дурочек, такие, ну, типа, я такой сейчас им расскажу за всю историю, и они такие схавали, до свидания. Ну, Здравствуйте. Привет. Не понял, с кем вы сейчас Нет, разговаривали? Украинского парня. И он хотел нам просто сказать, что Россия такая плохая, такая нехорошая. И просто когда я ему начал объяснять, он просто даже не стал слушать, он переключил нас за историю. Просто, когда это я начала говорить, что вы историю читали, вы знаете, я, я начала ему рассказывать историю, и он просто переключил. Он понял, что тут говорить нечем, что он нарвался на людей, которые знают историю. А вы историю э, преподаете, да? Вы учителя? Дело в том, что объясни, как он ну, начал изначально говорить. Он говорил то, что Россия захватила мою родину, Украину и т.д. Я говорю... А, а Украина разве была твоей родиной? Ты вообще-то русский человек, так такой же как и я. Мы с тобой брат, ну брат, сестра, как бы мы, мы, мы все братья, как бы. Вы послушали какого-то клоуна? Потому что когда-то Украина была создана. Каким образом? Ну Ленин, Товарищем наверное, Ленин, Товарищем наверное. Лениным была создана Украина. Понял. Потом пришли немцы. Начали завоевывать и внедрили вам язык, чтобы вы забыли свой русский язык, Она начал... немцы начали внедрять. А как вам... Скажите, пожалуйста. Это, это... Да, я, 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 я с вами не Совет. спорю. Я же с вами не спорю. Вы, я, я ему говорю то, что вы, такой же русский, как и я. Угу. И то, что вы послушали какого-то клоуна, который пришел, Зеленский, угу. это не означает, что вы правы. Так они, что вы Он выбрали. Вам... Он же не пришел, они что его выбрали что-то что внушил вам в голову, и вы его послушаете. А Зеленский еврей? Вот, да, то-то и дело. А его слушать надо. Я и не говорю, думал, я, честно сказать, не думал, что вы нацистками окажетесь. Ну ладно. Я говорю, и думать. А как видите, быть, подождите, вы, каждого... вы, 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 вы где живете? Я да прям, почему вы нацистки, господи, это да ты Я ему говорю, что да, Ну, в смысле, евреев вы... Глуп... это нацизм. Вы откуда? Да я, извините, я, может быть, неправильно... Я понимала, не еврей, я дев, девочки, я не еврей. Э, но я тоже... Я, да, я но... вам объясню. Но, подождите, подождите. Вот вы говорите, что украинцев не существует. Я живу да. в городе Белгород. Это на границе с Украиной. Знаете, где это? Этнически я украинец. И вы мне в глаза говорите, что меня не существует. Знаете, попахивает да, нацизмом. Это... А, а, я существую все-таки. То есть он, меня это придумал это, не, это, не, да, ленин. Меня не Ленин. Меня не Ленин придумал. На секунду, он mm -hmm. просто начал нам внушать, кто что, ну, типа, вы там, ну, типа, вы захватчики, вы российские такие плохие, мы вот сколько сидим, ну, переключились на Украину, и каждый, кто не нам не пишет, вы садики, вы твари, садики, Нет, кресть, ну, вы, что, вы не, вот, не тянете российские. на вот этих вот, вы которые попу, однозначно, вы все-таки ни одному кого. не сказали, что вы плохие, что вы нехорошие, что мы вас ненавидим, потому что мы наоборот говорили, что мы все братья, мы все с одного... Блин, вы, мы, мы, мы все вывезли, блин, из, из, из одного выводка, простите, блин. Ну, все-таки все все нет, честно вам скажу. Все-таки нет. А нет. свою версию? Ну, вот, смотрите, посмотрите, раньше были запорожские, блин, эти казахи. Казахи? Эти запорожские казахи Ленин сделал. Это а. Запорожье сделал Украиной. Подождите, а в каком году Ленин родился? А, а, году... а, а в каком году Ленин родился? Году, вы историю, в, 1000, взять, в 1870 даты году. Даты, Подождите. Ну, даты ну, даты я, ну даты хорошо, даты хорошо. Даты. Ленин не мог сделать запор. я просто тогда так скажу. Ленин не мог сделать запорожских казаков казаков по одной простой причине, что они существовали в период с 15 по 18 век. А Ленин тогда еще да. не родился просто. А вот договор, да, а нет, вот договор, а а вот договор о воссейне. Соедин... Ну да, слушайте вот. меня. Дослушайте да да меня. Будет если, если Ленин придумал Украину, то я, э, с я... кем тогда царь Алексей Михайлович э, Романов заключал в 1654 году, за 300 лет до рождения Ленина, э, договор о воссоединении? Помните такой договор о воссоединении Украины с Россией? Ты помнишь кого? Переяславская рада, Переяславская рада, царь Алексей Михайлович и э, гетьман Заборожский э, Богдан Зиновий Хмельницкий. Вот они заключили договор, Но... а, так, как в Советском Союзе это называли, в учебниках Советского Союза, э, договор о воссоединении Украины с Россией. Как же так произошло, что царь Алексей Михайлович воссоединялся с Украиной, которую придумал Ленин через 300 лет? Ну, потому что это не была Украина на тот момент. А с кем же вы соединялся Алексей Михайлович? Ваш учебник... Подождите, это советские это... учебники. Вот. Это советские учебники. Весь советский народ в 1954 году масштабно праздновал 300-летие воссоединения Украины с Россией. Что ж такое? Ленин, ленинцы-комсомольцы. Книжки читаете. Хотя там тоже брехня. І, ну, і оце наші брати та до біса. Вони не знають не то, що нашої, вони своєї історії не знають, бо в них нема цієї історії. Вона вся вигадана від першого до останнього слова політбюро це Кака ПСС. Причому це Кака це українське слово. Це Кака. Це кака. А ПСС це якийсь пістолет. Безпламенний. без пульової стрільби, мабуть. Фух, как говна поев, говна поев.